Сегодня 1 января 2023 года. Всех поздравляю с наступившим новым годом. Желаю всем доброго здоровья, благополучия, хорошего настроения. Пусть будет мир, пусть наши родственники, близкие, родные люди будут живы и здоровы, пусть в наших домах будет тепло и светло. Вот такие пожелания на Новый год. А мы 1 числа не стали сидеть дома и с мужем выехали за пределы нашей деревни, за пределы Мингорода. Мы знали, что здесь есть зона отдыха. Вот мы видим Виквам, это жилище лесных индейцев Северной Америки. Здесь также есть телега, который стоит на почетном месте посреди этого, островка отдыха. Есть место, вон какие у нее колеса. Есть место, где можно развести открытый огонь, погреться, пожарить шашлык. Вот мы видим, что здесь были люди. Видим домик. Для насекомых, но сегодня никто здесь не летал, не жужжал. Сами понимаете, 1 января зима. Вот, наверное, сидят глубоко-глубоко в этих отверстиях в своих домиках. Еще не пролетели, еще рано. Несмотря на то, что сегодня чудесная погода, очень тепло, солнечно. Но поскольку это зона отдыха на открытой площадке, кругом поля, то ветрено немножко. Здесь есть и беседка. Крытая беседка и хорошо защищена. Здесь можно укрыться и от сильного ветра, и от дождя. Видим здесь и колотые дрова. Вот, можно развести огонь, погреться, но и метлу, чтобы за собой все убрать. Здесь есть детские машины, зонтик. Если вдруг вас застал дождик, вы пришли пешком, можете воспользоваться зонтиком. Вот такая добротная, большая беседка. И как я сказала, здесь есть машины для детей. И летом здесь часто мы видели отдыхающих с детьми, потому что здесь хорошее, красивое место. Тихо, зелено, вот кругом поля. Это вот здесь небольшой ерок и высоченные деревья. И что мы на этих деревьях увидели? Вот это вечно-зеленые растения, это вечно-зеленый кустарник который растет паразитом на других деревьях. И вот посреди зимы он цветет желтыми цветами и дает белые ягоды. Представляете? Надо будет посмотреть, прийти сюда посреди зимы и посмотреть, как это амела цветет. А мы здесь не первый раз. Мы часто здесь бывали с собаками, когда выходили с ними на прогулку. И мы знаем, что здесь, да и блокад об этом говорит, что здесь есть источник Андреаса. И это источник, это подарок. Подарок всем желающим, всем отдыхающим, которые добрались до этого места. Подарок от компании Хедер которая находится в Мингероде. Но также в благоустройстве этого источника принимала и группа пенсионеров деревни Мингероде. Здесь из этого, на этой табличке мы также прочитали, что это камни из города Дудерштата, который совсем рядом. Вот, и здесь круглый год вода, вот, в этой небольшой чаше. Круглый год вода, и летом сюда можно прийти охладиться, но вода не питьевая, пить нельзя. И зимой не замерзает, вот тоненьким ручейком убегает дальше, сливаясь еще с одним побочным ручейком и уже журчит этот ручеек дальше. Вот такое красивое место. А летом здесь много цветов лесных, трава по пояс, крапивы много. В общем, красивое место. На дереве увидели Увидели кормушку. Сначала думала скворечник, но приблизила и поняла, что это кормушка для птичек. Вот такая интересная кормушка. На таком старом-старом дереве прикреплена. И также здесь еще есть домики для летучих мышей. Я тоже их уже не раз показывала. Мы их видим везде. Эти домики. Я их в Германии увидела первый раз не могли понять, но потом при приближении увидели, вот как сейчас, что здесь на фанере выжжена летучая мышь. Так что и летучим мышам есть где спрятаться от ветра и где пожить. Вот такое сегодня, 1 января 2023 года. И несмотря на то, что небо кажется вот таким вот грозным и серым, на самом деле нет. День ясный, хороший. Хороший и всем хочется пожелать, чтобы у всех в жизни все было хорошо. С Новым Годом!